Прекрасно, если вам с утра воскликнуть хочется «Ура!» Кричите на здоровье и не спорьте. Когда со скукой вы враги, вставайте хоть с любой ноги, вам это настроение не испортит. Когда заглянет к вам рассвет и скажет весело привет, а птичий хор подхватит вашу песню, то все на свете станет интереснее. Чудо-дерево растет, чудо-чудо, чудо-чудо, расчудесное. Чулки да башмаки, словно яблоки. Мама посуду пойдет, мама с дерева сорвет туфельки-сапожки, новые колошки. Папа посуду пойдет, папа с дерева сорвет. Маши, камаши, Зинки, ботинки, Нинки, чулки. А для Мурочки такие Крохотные, голубые, вязаные башмачки и с помпончиками. Вот какое дерево! Чудесное дерево! Эй, ребятки, голые пятки, рваные сапожки, драные колошки. Кому нужны сапоги? К чудо-дереву беги! Лапти созрели, валенки поспели. Что же вы зеваете, их не обрываете? Прекратите, наконец, безобразие. Ну, что это происходит? Здравствуйте. Здравствуйте. Что это такое? Что это? Вы переступили границу. Отдайте калош. Нет, они не хотят, они никуда отсюда не уйдут. Глупости, калоши не ходят. И зонтик верните. Ходят, еще как ходят, даже бегают. Правда? Зонтик, говорю, верните. Нет, он тоже отсюда никуда не пойдет, я его знаю. Он такой. Отдайте калоши. А может быть, все-таки рискнете, переступите черту? Нет. Я пока только калоши и зонтик потерял, а переступлю, может, еще чего потеряю. Так что спасибо. Не Как надо. хотите. Да. Телефон. Снимите, пожалуйста, трубочку. Какую-то трубочку? Где? У вас в портфеле. У меня зазвонил телефон. Кто говорит? Слон. Откуда? От верблюда. Что вам надо? Шоколада. Для кого? Для сына моего. А сколько вам прислать? Ну, пудов это 5 или 6. Больше ему не съесть. Он у меня еще маленький. Что вы в самом деле со мной, как все равно, с мальчишкой каким-то шутки разводите? Верните сейчас же калоши, а не то я буду жаловаться. А потом позвонил крокодил
и со слезами просил: мой милый хороший, пришли мне калоши, и мне, и жене, и Татоше. Постой, не тебе ли на прошлой неделе я выслал 2 пары отличных колод? А, то, что ты выслал на прошлой неделе, мы давно уже съели. И ждем не дождемся, когда же ты снова пришлешь к нашему ужину дюжину новых и сладких калош. Ну что вы в самом деле шутки надо мной шутите, как над маленьким? Ты не расстраивайся. Прекратите вы. Все равно вы уже переступили черту. Ой, а что ж теперь делать? Знаю. Что теперь будет? Слушайте, скажите, пожалуйста, а что потом? А потом позвонили зайчатки. Нельзя ли прислать перчатки? А потом? А потом позвонили мартышки. Пришлите, пожалуйста, книжки. А потом? А потом позвонил медведь. И как начал реветь. Подождите, медведь, не ревите, объясните, чего вы хотите. А он только му. А к чему, почему, не пойму. Повесьте, пожалуйста, трубку. А потом позвонили цапли. Пришлите, пожалуйста, капли. Мы лягушками нынче объелись, и у нас животы разболелись. А потом позвонила свинья. Нельзя ли прислать соловья? Мы сегодня вдвоем с соловьем отличную песню споем. Нет, соловей не поет для свиней. Позовите-ка лучше ворону. Ой. Такая дребедень, целый день, целый день. Динь-динь-лень, динь-динь-лень, динь-динь-лень. Я 3 ночи не спал. Я устал. Мне бы заснуть, отдохнуть. Только я лег. Звонок. Кто говорит? Носорог. В чем дело? Беда, бегите скорее сюда. Что такое? Спасите Кого? бегемота. Наш бегемот провалился в болото. Провалился в болото? Да, и ни туда, ни сюда. О, если вы не придете, он утонет в болоте, умрет, пропадет бегемот. Ну ладно, бегу, и если смогу, помогу. Ох, нелегкая эта работа, из болота тащить бегемота. Ох! Ну, и что же дальше? А дальше... Замяукали котята. Надоело нам мяукать. Мы хотим, как поросята. Хрюкать! А за ними и утята. Не желаем больше крякать. Мы хотим, как лягушата. Квакать! Свинки замяукали. Мяу, мяу, мяу! Кошечки захрюкали. Хрю, хрю, хрю! Уточки заквакали, Ква, ква, ква! курочки закрякали, Кря, кря, кря! воробушек прискакал и коровою замычал. Прибежал медведь и давай реветь. Ку-ку-ку! Только зайка был паинькой, не мяукал и не хрюкал, под капустою лежал, по заячьи лопотал и зверюшек неразумных уговаривал. Кому велено чирикать, не мурлыкайте. Кому велено мурлыкать, не чирикайте. Не бывать вороне коровою, не летать лягушатам под облаком. Но веселые зверята, поросята, медвежата пуще прежнего шалят, зайца слушать не хотят. Мяу, мяу, мяу!
летают. Мыши кошку изловили, в мышеловку посадили. Птички взяли спички, к морю синему пошли, море синее зажгли, море пламенем горит. Выбежал из моря кит. Эй, пожарные, бегите, помогите, помогите! Долго-долго крокодил море синее тушил, пирогами да блинами да сушеными грибами. Прибегали два курчонка, поливали из бочонка. Приплывали два ерша, поливали из ковша. Прибегали лягушата, поливали из ушата. Тушат, тушат, не потушат, поливают, не зальют. Бабочка прилетела, крылышками помахала, стало море потухать и потухло. Вот обрадовались звери, засмеялись и запели, ушками захлопали, ножками затопали. Гуси начали опять по-гусиному кричать. Га-га-га! Кошки замурлыкали, Мур-мур-мур! птички зачирикали. Чирик-чирик! Мухи зажужжали. Лошади заржали. Лягушата квакают. Ква-ква-ква! А утята крякают. Кря-кря-кря! Поросята хрюкают. Хрю-хрю-хрю! Мурочку баюкают, милую мою. Баюшки баю, баюшки баю. Ну, конечно же, я отлично знаю, чьи это проделки и шалости. Я помню, когда еще мальчишкой был, таким вот от 2 до 5. А какая-то замечательная книжка от 2 до 5, правда? Ну, прекрасная книжка. Майя сказала старшей сестре: ну, хватит там секреты говорить, секретарша какая. А 3-летняя Таня сказала: мы пошли на прогулку, мы прогульщики. Ой, а помните диалог? Мама, а правда, что люди от обезьяны произошли? Правда? Ой, тут я смотрю, как мало обезьян осталось. А вот это помните? А у меня папа храпеть умеет. Ой, а у нас на даче столько пыли. Или вот еще, 4-летняя девочка прочитала сказку о рыбаке и рыбке. Глупый старик. Он просил у рыбки то новый дом, то новое корыто. Просил бы сразу новую старуху. Правильно. Хотела бы я знать, есть ли в нашей стране хоть один человек, который не знает, чьи это проделки, чьи это шалости и чьи это стихи. Скачет сито по полям, а корыто по лугам. Куда? Вы откуда? И куда? Посуда. Ты откуда? Погоди. Не уходи. Ой!
отсюда! Ты откуда? Погоди! Не уходи! Куда? Куда? Вы откуда и куда? Вы глупые тарелки, что вы скачете, как белки? Не ходите, погодите, воротитесь домой. Ой-ой-ой, воротитесь домой. Никогда, никогда не воротимся сюда. Куда? Куда? Вы откуда и куда? Вы в канаву упадете, вы утонете в болоте. Воротитесь, воротитесь, воротитесь домой. А посуда вперед и вперед, по полям, по болотам идет. И чайник сказал утюгу, я дальше идти не могу. А посуда вперед и вперед, по полям, по болотам идет. Заплакали блюдца, не лучше ли вернуться? А посуда вперед и вперед, по полям, по болотам идет. Изурнала корыто, а вынья разбита. Ой, горе, Федоре, горе. Или еще, солнце по небу гуляло. И за тучу забежала. Горе, горе, крокодил, солнце в небе проглотил. Эй, вы звери, выходите, крокодила победите, чтобы жадный крокодил солнце в небо воротил. Не стерпел медведь, заревел медведь, и на злого врага налетел медведь. Уж он мял его и ломал его. А давай сюда, наше солнышко! Здравствуй, солнце золотое! Здравствуй, небо голубое! Ну, конечно же, нет человека, который бы не знал, что это Корней Иванович Чуковский. А вы знаете, мне иногда кажется, мне почему-то кажется, что, вот послушайте, одеяло убежало, улетела простыня. И подушка, как лягушка, ускакала от меня. Он за свечку, свечка в печку. Он за книжку, да бежать и в припрыжку под кровать.
получилось? Отчего же все кругом завертелось, закружилось и помчалось колесом? Утюги за сапогами, сапоги за пирогами, пироги за утюгами, кочерга за кушаком. Все вертится и кружится и несется кувырком. Все вертится и кружится и несется кувырком. Вдруг из маминой из спальни, кривоногой и хромой, выступает умывальник и качает головой. Прекрасно. Да, ну так и что вам кажется? А мне кажется, что эти стихи вообще никто никогда не выдумывал. То есть, как это? Они всегда были. Ну уж нет, я точно помню, что было время, когда, например, мухи-цокотухи не было, и айболита не было, и тараканища, и мы бы никогда не узнали этих стихов, если бы 100 лет назад не родился Корней Иванович Чуковский. Талантливый, добрый, веселый. В том-то и дело, что он еще был ужасно серьезный человек. Вот, например, однажды в Англии на него надели строгую черную мантию, черную такую круглую профессорскую шапочку и сказали на чисто английском языке: «Мистер Чуковский, вы теперь наш профессор». И все вдруг увидели, что он стал ужасно серьезным. И он сам это тоже вдруг увидел. Да, и произнес ужасно серьезную речь в присутствии самой королевы. На английском. Ну, конечно, на английском. Он неплохо знал английский язык и перевел много знаменитых книг и для детей, и для взрослых. Был на свете человек, скрюченные ножки, и гулял он целый век по скрюченной дорожке. А за скрюченной рекой, в скрюченном домишке жили летом и зимой скрюченные мышки. И стояли у ворот скрюченные елки, там гуляли без забот скрюченные волки. И была у них одна скрюченная кошка, и мяукала она, сидя у окошка. Да, очень, очень серьезно. Но мало того, он был еще очень строгий критик, и все его побаивались. И писатели, и художники, и поэты побаивались и дружили. И Горький, и Маяковский, и Репин Илья Ефимович, и даже сам Лев Николаевич Толстой писал ему письма. А Алексей Николаевич Толстой то же самое. И Маршак, и Михалков, да все. Потому что у него был очень хороший вкус и очень тонкий слух. Все об этом знали и ценили. О, что-то я с вами засиделся, ведь меня же ждут дела. Слушайте, верните, пожалуйста, мне калоши и отдайте зонт. Нет, сначала вы должны отгадать загадку. Загадку? Какую? Шел Кондрат в Ленинград, а навстречу 12 ребят. У каждого 3 лукошка, в каждом лукошке кошка. У каждой кошки 12 котят, у каждого котенка в зубах по 4 мышонка. И задумался старый Кондрат, сколько мышей и котят ребята несут в Ленинград. Так, сейчас, значит, 3, значит, на 12, потом 4, опять. Нет, это очень просто. Я сейчас, минуту, значит, 3 кошки на лукошке, нет, 3 лукошки на 3. Слушай, я запутался. Глупый Кондрат! Он один и шагал в Ленинград. А ребята с лукошками, мышами и кошками Шли навстречу ему в Кострому! Вот это да! Слушайте, а что ж теперь делать-то, а? Скажите, а можно я стихотворение
прочту. Можно? А? Можно. Конечно, можно. Можно? Дали Мурочке тетрадь, стала Мура рисовать. Это елочка мохнатая. Это козочка рогатая. Это дядя с бородой. Это дом с трубой. Ой, а это что такое непонятное, чудное, с 10 ногами, с 10 рогами? Это бяка, закоряка, кусачая. Я сама из головы ее выдумала. Так что ж ты бросила тетрадь, перестала рисовать? А я ее боюсь. Ну чудо, чудо! Чудо, чудо! Расчудес!